Сразу после окончания института Семен и Елена решили пожениться. Но из-за финансовых трудностей свадьбу решили не играть. На скромной церемонии бракосочетания присутствовали только родители и несколько близких друзей. Через пару лет Семен получил более престижную работу, и их финансовое положение улучшилось. «Малыш, теперь у меня почти в 2 раза больше зарплата, и нам точно одобрят ипотеку», — воодушевленно сообщил муж. «Ты даже не представляешь, насколько я этому рада. Мне так надоело скитаться по съемным квартирам», — искренне произнесла Лена. «Для начала нам нужно немного поднапрячься и собрать деньги на первоначальный взнос», — серьезным видом проговорил супруг. «Может быть, занять часть денег у родителей? Чем быстрее купим собственное жилье, тем больше сэкономим на аренде», — разумно предложила девушка. «У моей матери точно нет денег. Она сама гол как сокол и арендует квартиру в пригороде», — ухмыльнулся Семен. «А у отчима я ни за что просить не стану». «Ладно, тогда попросим взаймы у моих родителей», — уверенно заявила Елена. «Давай сначала сами хоть немного отложим денег, а там посмотрим», — решительно произнес парень. Он не хотел влезать в долги без особой необходимости. Гордый и честолюбивый нрав Семена не позволял ему этого сделать. Спустя полгода супругам удалось самостоятельно накопить на первоначальный взнос, и надобность в займе отпала сама собой. Поэтому вскоре они оформили ипотеку и купили свою первую квартиру. Когда об этом узнала Валерия Игоревна, она тут же примчалась посмотреть на новоприобретенное. Она решила, что Валерия Игоревна оговорилась. Сначала нужно ремонт сделать. «Как видите, все еще с советских времен стоит», — деловым тоном произнесла девушка. «Потом еще мебель купить и расставить, техникой обзавестись. Короче, дел еще много», — добавил Семен и тяжело вздохнул. «А где вы жить собираетесь, пока ремонт будут делать? Вы же со съемной квартиры съехали?» — удивленно спросила Валерия Игоревна. «У меня негде жить. Нам с Антоном и так места мало». «С каким Антоном?» — опешил от услышанного сын. «Антон, мой кавалер. Мы недавно стали встречаться», — гордо заявила женщина. «Как давно вы встречаетесь?» Изумленно поинтересовался Семен. «Почти 2 недели. Он такой галантный», — восторженно поделилась мать. «А главное, благородный. Антон после развода свою квартиру отдал жене, поэтому и живет у тебя», — ехидно ухмыльнулся мужчина. «Так вы мне не ответили, где жить планируете?» Вернула разговор в прежнее русло Валерия Игоревна. «Мой дядя на несколько месяцев уедет жить к детям в другой город», — сообщила Лена. «Он разрешил нам временно пожить у него. А вы успеете за это время сделать ремонт?» Озадаченно поинтересовалась свекровь. «Да, так это же замечательно. Как же нам повезло. Целых 2 квартиры», — воодушевленно проговорила Валерия Игоревна. «Ну ладно, заболталась я с вами. Мне еще Антошу кормить надо». Скорее всего, дядя согласится на предложение своих детей и останется у них навсегда. Они давно уже предлагали ему переехать к ним на ПМЖ. Женщина попрощалась со всеми и поспешила домой. После ее ухода супруги обсудили предстоящий ремонт. Никто из них не вспомнил, и тем более не придал значения, словам Валерии Игоревны про 2 квартиры. А зря. Вскоре бригада строителей начала ремонт. Мать Семена почему-то решила, что без ее советов в этом деле никак не обойтись. Однако, по понятным причинам, ремонтники ее не слушали. Поэтому Валерия Игоревна все свои претензии высказывала сыну и снохе. «Ты видел, какой кафель они собрались класть в ванной комнате? Мне он категорически не нравится», — возмущенно произнесла женщина. «Почему? Нам с Леной он понравился», — удивленно спросил Семен. «Он оранжевого цвета. Вы совсем с ума сошли. Это же ванная комната, а не детская. Почему вы со мной не посоветовались?»
Продолжила брюзжать Валерия Игоревна. Зачем платим за ремонт? Мы, члены, значит, и выбираем мы, резонно заметил мужчина. Смотри, какой ты взрослый стал. Без матери все решаешь, раздраженно ответила мать. Ты чего обиделась? Разве я в чем-то не прав? Непонимающе произнес сын. Может, в чем ты и прав, но мое мнение все равно мог бы и учесть. Ключи мне от квартиры дашь? Спросила Валерия Игоревна. Зачем они тебе? Удивленно поинтересовался мужчина. Чтобы бригаду ваших строителей контролировать, пока вы на работе, невозмутимо проговорила родительница. Семен тяжело вздохнул и молча отдал матери запасной комплект ключей. Ему было проще удовлетворить ее прихоть, чем затевать ссору до окончания ремонта. Валерия Игоревна еще несколько раз жаловалась сыну, что ее не устраивает дизайн и качество ремонта. Всякий раз сын выслушивал ее, но ничего не делал, так как их с Леной все устраивало. Наконец-то настал тот день, когда супруги обставили отремонтированную квартиру новой мебелью и могли в нее смело заезжать. Однако сделать это с первого раза, к большому удивлению, у них не получилось. Странно, дверь не открывается. Ключ крутится, но толку никакого нет, удивленно произнес Семен. Неужели там кто-то есть? Силы стал стучать в дверь. Спустя пару минут ему открыла мать. «Чего ломитесь? Позвонить не могли перед тем, как в гости идти?» Недовольным голосом спросила Валерия Игоревна. «В гости. Мы домой к себе пришли. Ты чего здесь делаешь?» Ошарашенно спросил сын. «Как это что?» «Живу я здесь, сыночка», — насмешливым голосом проговорила мать. «Заходите, нечего на пороге стоять. Я вас заодно с Антоном познакомлю». Супруги, ничего не понимая, проследовали за Валерией Игоревной внутрь. Она провела их в зал, где на диване сидел полноватый высокий мужчина лет 40 и смотрел телевизор. «Антошка, это мой сын со снохой Леной. Это они нам квартиру подарили», — гордо произнесла женщина. «Правильно тебя мать воспитала. Родителям надо помогать», — лениво ответил Антон. «Мама, ты что говоришь? Ничего я тебе не дарил. Это наша с Леной квартира. Мы ее для себя покупали». Возмущенно воскликнул Семен. «Как это, для себя? А мне где прикажешь жить? У вас будет 2 квартиры, а у меня ни одной», — сердито произнесла Валерия Игоревна. «Какие 2 квартиры? О чем вы говорите?» Непонимающе спросила Елена. «Это из-за твоего дяди. Знаешь, что до встречи с тобой мой сын не был таким жадным?» На одном дыхании выпалила свекровь. «С чего вы взяли, что дядя отдал нам свою квартиру? Он, даже если не вернется, все равно продаст ее», — удивленно промолвила девушка. «Мама, прекращай балаган и езжай вместе с Антоном к себе домой», — скомандовал Семен и выжидающе посмотрел на мать. «Мне некуда идти. Я уже съехала со съемной квартиры», — расстроенно ответила Валерия Игоревна. «Лера, так получается, что у тебя нет хаты. А без хаты я бабу и получше найду», — ухмыльнулся Антон и встал с дивана. Буквально за 10 минут мужчина собрал сумку со своими вещами и сбежал. «Ухажера, конечно, ты нашла себе знатного. Хорошо, что этот приживалка сам свалил», — презрительно отозвался Семен об Антоне. «Чего хорошего? Я теперь без мужика осталась. А все из-за вас», — искренне проговорила мать. «Мог бы и мне оставить эту квартиру». «Ага, а сами мы на улице будем жить. Это тебе нужно было деньги, полученные с продажи своей доли, в новую квартиру вложить, а не», — раздраженно произнес сын. Мать ничего ему не ответила и расплакалась. В течение часа родственники выяснили, как будут жить дальше. В итоге они решили, что Валерия Игоревна несколько месяцев поживет с молодой парой, а потом снова снимет себе квартиру.
Однако женщина съехала от сына со снохой намного раньше, всего через 2 недели. Она повстречала нового жениха и переехала жить к нему.